клиент рассказал следующую историю. Сначала у него появился свист турбокомпрессора, потом стало уходить масло. Потом вроде бы прекратилось, а потом через какое-то время у него появился белый дым сильный, но свист при этом продолжался, и он не стал тянуть дальше, и пропала мощность, естественно, но он дальше так ездить не стал, остановился, вызвал эвакуатор и приехал к нам. Вал оборвало из-за того, что у клиента из-за низкого давления появился люфт. Увеличивающийся люфт в конце концов привел к тому, что колесо коснулось холодной части. Мы здесь даже видим следы поломанного колеса, и оно отломилось из-за резкой остановки. Поэтому в данном случае картридж мы меняем однозначно, потому что из-за такого разбитого колеса разбивает посадочные места на картридже. И потом, если ты его соберешь с новым ремкомплектом, не факт, что он у тебя не потечет. По картриджу попало, он зафигачил. Почему он меняется? Где как раз колесо вращается и болталось вот так вот. Очень сильный износ был газомасляного уплотнения, просто капец там, аж это самое. Зазубренные есть в местах работы подшипника.